привет, с вами Галина Лимончик. И сегодня я хочу заснять видео про мою собачку. Вот. Зовут его Миша. Порой Пекина. Красивый. И сегодня я вам покажу, как он ходит на двух лапах и поет. Начнем мы, как он поет. Я его ставлю. Понадобится нам вот такой прибор. Вот, смотрите. Вот окошко, наверное, я она Да. Хотите, есть еще? Молодец! Молодец. Вот. А сейчас я покажу, как он ходит на двух лап. Миша, машина. А теперь, когда я скажу Маш, и ходите тоже за мной или пошел. Давай, раз, два, три. Пошел! Миша, стой. Давай, раз, два, три. Пошел! Вот так мы ходим. И теперь туда. Хорошо. Вот. Здесь вот ничего не находится.